Всем привет, друзья! Вы на канале Bushcraft Колота. Меня зовут Глеб. И сегодня я вам расскажу о том, как разжечь костер в снегу. Да. Я рассказывал о том, как разжечь просто костер, о том, как разжечь в мокроте. И решил и даже записать о том, как разжечь в снег. Потому что я думаю, что это полезная информация, которую должен знать каждый. Поехали! Первое, что нам надо, это расчистить территорию. Я делаю это лапником, вот таким вот кустиком, допустим. Это ветровал, я его не срывал, реально. У нас сильно затяжные были ветры. И вот ветровал, короче, и тут я просто мету. Да. Вот учусь хорошо, а все равно стал подметать. Ну, короче, подметаем до того момента, пока не появится небольшая земля. И на земле уже мы сделаем костер. Костер сам по себе не очень сложный. Я взял обычные деревяшки, ну, не деревяшки, а обычные палочки, желательно с каких-то хвойных пород деревьев. И также взял смолу и бересту. Эти три вещи самые главные в разведении костра. Также советую подготовить хорошие сухие, желательно палочки. Они чаще всего бывают с какой-то стороны дерева. Например, с одной у вас чаще всего налипший снег, да. А с другой у вас наоборот нет снега и даже сухое дерево, сухой столб дерева, и там можно как раз и собрать эти палочки. Как-нибудь в отдельном видео, может, коротком покажу вам. Ну так вот, мы берем нашу бересту, у меня вот такой вот кусочек, и просто берем и поджигаем, да. После этого ставим палочки и можем еще поставить, если плохо горит, можем поставить еще нашу, как она называется, наши смолу. И тогда у вас все точно получится, я более чем уверен в этом. Еще хотел рассказать о том, какие лучше костры разжигать, для каких целей. Если вы хотите обогреть себя или просто долговечный костер, который будет гореть до самого утра, то берите надью. Если, те же 3 бревна. Если же вам надо быстро приготовить что-то, то я советую вам взять колодец. Это довольно хороший костер, он быстро горит. И при этом дает много жара, тепла, и там можно приготовить много блюд. После этого, если вам надо просто кастрик, то можно брать любой, просто кастрик, для того, чтобы посмотреть на него, то можно брать любой, просто накидать веток, да и все. Но если вам под какую-то задачу, то лучше брать или надью, или тоже колодец, да. После этого хотел рассказать вам о том, Я хотел сказать вам о том, надо делать мне ролик, как сделать, допустим, убежище хорошее. Не из какого-то там бревна, да, а из тента. То есть, просто убежище такое. Или лучше не делать, потому что, это не нужно, да. Потому что хочу знать ваше мнение. Может, вам это надо, да. Ну, так вот. Еще одно я делаю не с первой попытки костер, потому что просто не с первой попытки его делаю, да. Поэтому не повод сдаваться, если у вас не получается что-то, просто попробуйте заново. Вот так вот. Вот такой вот получился ролик. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока.